Здарова, пацани, з вами Гріша Яблуношка і Ярема. Коротше, ми з Яремою недавно побачили один американський пранк. Значить, Ідея ролика така. Він буде сьогодні у нас сліпим хлопчиком. Покажи раз Ярему. Ярема, типу, сліпий хлопчик. І він сьогодні буде просити в людей розміняти йому 10 гривень, але буде простягувати 100 гривень. І подивимося, яка совість наших українців, чи заберуть вони 100 гривень, думаючи, що хлопчик думає, що то 10 гривень. Він буде першим тестером, а я буду другим. Він буде зніматися вночі, а я тільки в днівному світлі. Розміняєте мені, будь ласка, 5, э, ого, 10 гривень. гривень. Це треба банка по десь. здравствуйте. А э, не могли бы вы мне разменять 50 гривен? Это 500 500? Да, это 500. Ой, извините. Нет, не могла. А, все, извините, спасибо. Да, я знаю дорогу. Прошу будь ласка, я тут кто-то. Я тут хтось. Вы можете мне помочь? Как? мені мне 10 гривен на 2 пятирки? А тебе 100. Ой, спасибо. Я просто две купюры взял. Извините, а вы не могли бы мне разменять 50 гривен, если у вас есть? Так у вас 500 гривен. Что? У вас 500 гривен, а не 50. Где шнурки развязаны? Ой, да. И, и справа, и слева. Ой, дякую. Не надо помощь? Не, не треба. Вы, извините, а вы могли бы мне разменять 50 гривен? если у вас есть. Это 500 тебе. Что, что это? Это 500. Ой, извини, спасибо. Вы можете это, кто съем, вы можете мне что Вы можете мне разменять 10 гривен? А? На... Вы можете мне сейчас на 2 притирки 10 гривен разменять? А, сотку по десятке или что? Ой, все сотню я простягиваю. Извините, извините, а здесь Что? Ну, Здрасте, а вы не могли бы мне помочь а, разменять мне 50 гривен? Нет, у меня нету. Не могли бы разменять? Это карточка я рассчитываю. А, извините, извините. А могли бы мне помочь вы? А, сам... мне Если у вас есть, могли бы мне разменять 50 гривен? 50? Да. 50. Да, сейчас. По 10 там что было? Ну, да, да, там 50 и 20. Ага. Все, спасибо. Спасибо. Только взял пятисотку. Сука, Саня, иди за иди загоняй, я не пойду за ним. Слышишь? Саня, иди забирай его. Блядь. Бля, чувак, это пиздец. Да, ты что гонишь? Он, смотри, говорит мне, да, две десятки и двадцатку положил. Ну, что, пацаны, вот так вот. Коротше нас киданули сьогодні на 500 гривень. Ми, ми не пошли забирати чувака бабки. Бля, жорстко. <свісно> Коротше, у Ярему вчора ніхто не взяв. Ну, Ярема давав сотню, я давав 500, И, і бляд, на на чувак взял. Короче, пацаны, Якщо цей відео набере 50 тисяч лайків, то ми розкажемо, куди ділася Дашка і Толян.